Камон в комнату. Люсия, не гавкай. Гавку я гавку. Молчи, молчи. Бесполезно. -м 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 -м. Мама, снимайте этот ужасный шар. Напяливайте этот кепчик. А вы, папа, этот галстучек. Сегодня у меня будет благородный кавалер. Может, будет сватать. Вах-вах-вах. Вот и он, Люсия! Не гавкай, отчиняй. Барышни уже легли и просят. Нема за що. О, это вы? Бонжур. Мерси, что пришли. А я так зачиталась. Ваша папилоска шкварчит. Да в душе моей шкварчит. Чего? От любви. Решайте судьбу мою несчастную, прошу вас руки и сердце. Я в шоке, я согласна быть вашей второй половинкой, только надо перетереться радоками. Мама! Нет, сидите. Папа! Владислав Олегович Голохвастый делает мне предложение. Я перетер с вашей великоразумной дочкой, я быстренько хочу жениться на ней. Так, наша, наша дочка так и Тогда поклонюсь вам низенько, Марси и поскорее обвенчание.